Итак, мы отправляемся в маленькое путешествие по усовершенствованию мастерства профессий и использованию мастерской. Для начала откроем мастерскую, чтобы понять, какие ингредиенты нам понадобятся для изготовления, для примера, руны. Кнопка мастерской находится в правой колонке кнопок и на ней изображен молоток. Открываем окно мастерской. По левому краю окна размещены закладки, в которых выбираем руны и единственный доступный чертеж руны для оружия. С помощью этого чертежа можно изготовить руну фальдира. Кроме чертежа нам понадобятся такие ингредиенты. Слабый рунический свиток, жертвенная кровь, белый алхимический порошок и медный слиток. Сначала нужно приобрести чертеж руны и орудия для сбора ресурсов. Серпикирку покупаем у торговца инструментами, чертеж у торговца чертежами и выкройками. Некоторые ингредиенты также придется купить. Слабый рунический свиток у торговца ингредиентами. Обратите внимание, что купленные ингредиенты сразу отображаются в окне мастерской. Жертвенную кровь, а ее нужно две штуки, мы покупаем в легендарной лавке в разделе «Арсенал» за кровавые тайлины получаемые не на переправе. Видим, что все купленные ингредиенты отобразились в окне мастерской. Белый алхимический порошок нужно изготовить в мастерской в разделе «Дополнительно». Как видим, нужно купить рецепт приготовления порошка у торговца рецептами. Стоимость купленных ингредиентов невелика. Теперь отправляемся собирать ресурсы. Ищем траву и руду. Вам очень повезло, если с вами отправится друг, готовый снимать с вас агрящихся мобов и защищать от представителей противоположной расы. Обратите внимание, что для первого ранга травника доступны не все виды травы и трава во время боя не собирается. В добычу получаем крошечный пучок травы, являющийся по сути своей сундуком. Серп и кирка имеют пятиминутные кулдауны, не связанные друг с другом. То же самое относится и к руде. В добыче мы получаем крупицы руды и медную руду. Нужно 100 крупиц руды или 10 медной руды для создания медного слитка. Итак, мы собрали некоторое количество крупиц и руды. И хотя кирка еще далеко не стерта, пробуем создать слиток. Однако Собранное количество недостаточно, и нам придется вернуться к сбору ресурсов. Чтобы определить, есть ли у нас достаточное количество травы, необходимо открыть двумя кликами крошечные пучки травы. Виды и количество трав в пучках определяются рандомно. С каждого пучка мы получаем одно очко мастерства трав, а к очкам мастерства ремесленника прилагаются очки опыта. Также и с мастерством профессии рудокоп. Степень прокачанности рангов профессий можно посмотреть в окне репутаций на закладке профессии. Очки мастерства каждой профессии отображаются как визуально, так и в цифрах. Проверим возможность создания белого алхимического порошка. Как видим, у нас достаточное количество ресурсов, чтобы создать порошок. Это отображено галочками на каждом ингредиенте. Нажимаем кнопку «Произвести». Использованные ингредиенты при этом изымаются из сумки и появляется белый алхимический порошок. Обратите внимание на то, что собранные крупицы руды, медная руда и пучки травы не могут быть проданы другим игрокам, о чем свидетельствует красная лапка тогда как травы и предметы, которые мы из них получаем, могут быть проданы по вашему усмотрению. Теперь у нас есть все ингредиенты для создания руны, что видно по зеленым галочкам. Нажимаем, нажимаем кнопку «Произвести», видим, что ингредиенты изъяты. Вместо них в сумке появилась руна фальдира. И получены очки мастерства ремесленник и очки опыта. Полученную руну можно усовершенствовать при наличии прокачанной репутации Орден Короны до соответствующего уровня. Для усовершенствования нужно приобрести у мастера рун нужное вам заклятие. Надеюсь, вы нашли ответы на интересующие вас вопросы. Всегда ваша капелька луны.